Я так давно не было видео, потому что не знаю, что записать. Сейчас что-нибудь давай апнем. Кого будем апать? С кого я очень хорошо играю. Это контроль. Хорошо, давай бой, потому что он мой единственный легендарный персонаж. А хроников вообще убрали. Кстати, ящики я не верну. Это жалко. Очень. Охотники. Давай нокаут. Я нокаут. Я уже сегодня чуть-чуть поиграл. Сыграем 4 катки. Кстати, я когда зашел год примерно Бравл, да? Так я даже не знал, что хроников убрали. Теперь вот стал лего, и у меня есть уже лего. Нокаут, блин. Чё так легко? Получай. Давай, добивай. Добивай. О, все. ВТБ. Имбаник. ВТБ. Так, играть снова. Хотя я сегодня апаю всего. Я сколько сегодня апаю вообще? Я апаю 1000. Ну, это такой, типа, я хочу дойти до легендарной звезды. Я хочу. Ну, я всего лишь 2 раза открывал легендарную звезду. Это бесплатная звезда, и которая мне выпала. А за дни я не открывал, я тогда еще не заходил. Я все. Рубрика 1137 кубков. Давай не на вальсе это будем делать, а на френде. Монетки, бронза 1. Новогодний фрэнк, погнали. Я вообще рандом захожу. 3 раза выигрываем. Пок ящики. Согласен. Имбаник тоже. Хороший ник. Пок ящики. Что такое он нас? Опа. Я умер и убил тоже челика. Накопил просто все ульту, за автоульта, блин. Совсем чуть-чуть. Блин, проиграли. Почему Никита вообще самый первый клип? Самый первый клип, а что длится? Давайте. Одного челика убить. Да я не топ ящики, вот это за ним буду сидеть. Прыгай. Ей, нормально. Блин, Россия как-то перевернута. У России флаг другой, а нет. Блин, слили. Ладно. Фрэнка, короче, апать будем 3 бойцов. Хочу сейчас все-таки
Фрэнка в последней третьей части будем апать. А сейчас я хочу апнуть Грифа на 20 или 15. Ну, короче, на какой-нибудь большой ранг хочу апнуть Грифа. Ну, там, например, 18 или 20. Какой-нибудь из них апну. Интересно, сколько часов понадобится, чтобы сделать. Ой, Бастер! Хоть один из моих любимых бойцов, но он для этого режима точно не подходит. Вот таким подходит Вариори. А нет, все нормально. А нормально Бастер так? Бастера во второй части сейчас выдавать? И каждую часть мы будем открывать по 6 ящиков. Ну, может больше, конечно. У них там кит. Блин, мы проиграли опять. А вот кит имба, конечно. Но мы проиграли. Еще 2 катки осталось. Ну ладно, я один тогда без них. Я очень хорошо играю за Гриф, когда против меня играет толпа и когда у меня есть толпа. Вот этого мне хватит, чтобы победить. Один. Сбирал газ. Только он просто теперь газ. Больше не генерал. Где он? А, я подумал, это наш Джин, за наш Джин играет, а за нас не играет Джин. Еще послушай. Я одну игру. Одна игра. И мы выходим, быстренько открываем 2 звезды. Блин, Мику. Кстати, Мику, он очень имбовый. Он, по-моему, единственный персонаж, у которого атака типа передвигает персонажа. А что у него вот так вот колет? О, видишь? Она помогает быстренько передвигаться. Если какой-нибудь там. Или перепрыгнуть блоки. Отвали! Да убей этого. Ну, минус Вариори, то, что он метательный. Метательный везде это вообще. Ура, мы выиграли. Ну, быстренько. Забагали игру. Еще карта. Что ли? А, давайте еще раз грифик. За Грифа. Быстренько. Ну, так и больше. Блин, я умер. Мы все умерли. Блин. Слились.
Ладно, давай кого-нибудь другого возьмем. Например, Бастер. Бастер тоже прикольный боец. Как бы я очень хорошо играю за Бастера, Вольт, Гриф, Фрэнк. И еще за кого-то там очень хорошо играю. Я забыл, что Бастер-то не такой ближний, как я думал. Он как Фрэнк. Срочно загасить ворона. Срочно надо было загасить ворону. Я ворону загасил. Макс Энерджи. Блин. Я не получила ничего. Кого-то там сделал. Какой-то щит поставила. А их двое было? А что это у него проигрыш поменяли? Байрон просто расстроился. Снайпер, что я не помню, что тоже что-то расстроился, а я вообще перевернулся. Апнуть кучу кубков. БФА. Меганик. Я кого-то убил. Блин. Блин. Быстренько сносим. Блин, я умер. Готово. Изи катка. Мифический Мэфик. Как будто по мне месяц 100 лет Ордатус выпал. Мэфик. Мне 2 раза выпал Годби, но мне сканило ревью нижнее подчеркивание 1, 2, 3 на моего Годби. Как он его сканило? Ну, он был, короче, моим другом, но больше не стал. Сами знаете почему. Ливнул с игры, забрал моего Годби. А вот появляется почта, и я все отправляю ему басика и пишу: верни моего Годби. А он на английском мне написал: это было отправлено и возвращено тебе. Я такой ничего не понял, а потом понял, что вот этот басик, которого он мне прислал, это был мой. Стар. Спайк, Леон или Ворон. Угу. 7-й день. Новый боец мне там. В клубню еще поиграть. Ой. Потом на штольню пойду. На штольню очень хорош Рик или Мортис. И сюда, блин, пошли. Круто. Просто офигенно.
очень быстрый. Наверное, он есть. Ну, затащите хоть. Раунд проигран. Так, ну все, ничего так и не понял. Давайте на штольню пойдем с кем? О, мне краски осталось. Я не на штольню пошел. Ладно, давай сейчас будем еще видео. Вообще не дам поиграть. Я приму. О, ничего себе не атака строит. Это стамина, чтобы отбрасывать. Ладно, командную не затащит. Его не затащит. Я на этот раз я пойду по прямому. Примо сдох. Нормально. Мне кажется, все, что поднял, тоже уже и слил. Штольня. Одиночка. Давай на басте. Что я наделал? Что я только что сделал? Я подумал, что я потратил все свои гены. Гениально. Я ничего не потратил. Это уже хорошо. Вали. Ну ладно. Никто не записал. Вообще, конечно, выйти. 9 место нормально. Идем сливать кубки. А чё я на Биби играешь, Бостера взял? Ладно. Две Биби. Пошли от той Биби. Банки не две. Ну, банки все решают. А теперь садимся в кусты и ждем. Пока столкновение. Теперь просто ждем. Пока для меня будет дым.
Бери кубики усиления. Я думал, это всегда банки. Это какие-то кубики усилений. Это банки. И как? Я их всегда банками назову. Что тут нет? Так если Биби отталкивает, она может отталкиваться? Банки. Нет, не может. Давай, давай, нападай. Опа. Watch it, nerd! Yes! Bubble dribble! Леон. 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 Нормально, спасибо. Победить врага 9 раз. Хорошо. Блин, я до сих пор не додумался взять Бастера. Но на Биби тоже хорошо играется. Бу. Прикинь, с той же катки. О, мне банки. Спасибо. За мной кто-то наблюдает. Только вот кто? Это. Кто же это? Бэтмен. Садимся в кусты. Куда джойстик лезет? Все. Блин, 9 бойцов. Что у меня сбитый? 8 бойцов. 7 бойцов. 6 бойцов. Иногда надо дергаться, чтобы не вылетел. 5 бойцов. О, хорош. Он даже не ожидал меня там увидеть. О, Леон. Столкновение. Мне даже страшно с кем. Здесь мы с Леоном. Ну, конечно, у него 14 банок. Это вообще было бы. Там даже 1000 нету. Какие-то челики за мной наблюдали, я их не знаю даже. Но они у меня почему-то есть. У меня туда больше, чем эпический, не падает. Супер редкий. Иди сгибай. Я коплю, чтобы купить джины. Что ли? Давай уже возьмем Бастера. Бастер это один из моих любимых бойцов. Амон. Крис и самые мои любимые бойцы. Крис не надо. Как я узнала его имбольче.
Мне там запустить, не стоит на вообще использовать. Ульта. Это была ульта. Как я могу сказать? Это на банк. Ну, вообще правильно называется. Их буду банками называть. Готово. Спасибо. Четвертое место. Первая победа. 4. Ушли еще 2 рака врага вынести. И на этом будем заканчивать. Очень долго видео уже длится. Я даже не заметил, как быстро. Оказывается, минут там 20 максимум. А мы уже 27 минут. Тим? Все, мы затемились. Кто не знает, что это такое? Крыса! Ну, только он знает, что такое Тим. Ладно, все. Слишком долго мы играем, очень много кубков я не поднял, но это, наверное, части 10 уйдет. Так что всем удачи и всем пока-пока.